І от ми повернулись до студії сніданку і далі говоримо про здоров'я, а власне про судини у нашому тілі їх стільки, що можна обмотати планету Земля. Увага вдвічі, як уникнути старіння судин, про це поговоримо з нашим експертом одразу після сюжету. Павутинки із судин явище доволі поширене. Воно може виникати на різних ділянках шкіри у жінок і у чоловіків. Діаметр здорових судин, як правило, не перевищує 0,02 міліметрів, тому вони непомітні на шкірі. Судинки ж, які ми бачимо, зовні це розширені ділянки капілярів, діаметр, яких внаслідок порушення кровотоку суттєво збільшився. Часто судинну сіточку сприймають просто як косметичний дефект. А даремно така реакція судин може свідчити про порушення кровотоку і артеріального тиску. Тож залишати це без уваги. Не можна судини необхідно берегти і зміцнювати, а для цього існують спеціальні комплексні програми. Програма омолодження судин розрахована на 4 тижні і включає в себе комплекс процедур та крапельниць. Та спочатку необхідна консультація анти-едж-терапевта, фахівця з омолодження, який на основі результатів аналізів індивідуально призначить процедури. Що ж стосується зовнішніх проявів, то прибрати судинну сітку можна за допомогою лазера. Це практично безболісна процедура, яка не пошкоджує шкіру і діє безпосередньо на розширену судину. Слідок цього діаметр судин зменшується і зникає з поверхні шкіри. Кількість і інтервал проведення процедур визначає лікар. Результати помітні одразу. І у нас у гостях анті-ейдж-терапевт Ольга Хусіт. Доброго ранку. Доброго ранку. Ольга, ну давайте сразу зразу нашим зрителям, хто такий такої терапевт Это человек, который занимается омоложением внутреннего состояния организма. Если говорить о сосудах, да, о омоложении сосудов, расскажите, что это значит и всем ли это показано, и на когда стоит обращаться к специалисту по этой проблеме? Показано всем, потому что основная проблема является как раз в старении сосудов, старение организма. Поэтому эта программа рассчитана на 4 недели и состоит из диагностики, то есть комплексного исследования внутренних органов и систем, доплерографии сосудов, кардиограммы, лабораторных, химических исследований, липидограмма и другие методы, которые дают возможность диагностировать причину, почему стареют сосуды, потому что причин может быть несколько. Первое это генетическая детерминация. То есть когда уже у ряда поколений происходит mm -hmm. такое наследственное предрасполагающие факторы. Но все-таки мне кажется, не все ходят, омолаживать сосуды, кто-то вот себе живет, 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 они у них все равно стареют, но на процедуры не ходят, кому показаны эти процедуры, кто не может не прийти. Ну, есть клинические проявления в да, виде сосудистой сеточки на лице в виде начальных стадий варикозной болезни, то есть сосудов на ногах. Очень часто женщины подвержены такой патологии. Если вы видите у себя такие проявления, то есть вам нужно идти и обращаться с проблемой омоложения сосудов, которая состоит не только из внешней терапии, но и внутренней терапии. То есть внешняя это лазерная коагуляция сосудов, а внутренняя терапия это специально подобранные капельницы, состоящие из сосудистых препаратов, венотоников, микроэлементов, mm -hmm. минералов, витаминов, которые mm -hmm. дают возможность омоложения и внутри. Вы говорите о том, что к вам приходят женщины или мужчины с проблемой и что первое, какие обследования, какие показания должны прозвучать от вас, чтобы в принципе человек был спокоен, что да у него все пройдет в этой клинике с этим доктором хорошо и не будет никаких последствий. потому что знаем о последствиях, бывает с лазарем это все-таки небезопасно. Но если лазер в руках специалиста, который четко следует с тем протоколом, осложнений не может да, быть? Да, я понимаю, я сейчас говорю, нужен ли анализ крови, например? Ага. Обязательно. Общий анализ крови, биохимия крови, печёночные пробы, uh -huh. липидограмму, коагулограмма и э, кардиограмма то есть те минимальные исследования, которые мы должны провести для того, чтобы. Это обязательно. Да, да? Это обязательно. Плюс доплерография сосудов э, головы и шеи, или если это нижние конечности, тогда нижних конечностей. Если мы говорим о старении сосудов, как определить, что сосуды стареют, например, ну, больше, чем обычно, чем норма для организма? И Но... стоит есть клинические проявления да. в виде сосудистой сеточки. Есть, например, красные точки, которые каждый пациент может увидеть у себя на теле. То есть это гемангиомы, такие сосудистые возвышающиеся точки, которые э, могут свидетельствовать о старении сосудов или о нарушении функции печени лишний вес, питание, все это влияет на старение. Но это сосудов. все элементарные факторы, которые предрасполагают организм к быстрому старению, более быстрому mm -hmm. интенсивному старению сосудов. В том числе э, это адиномия, стресс, э, какие-то э, вредные привычки, курение очень часто мы видим да, у пациентов mm -hmm. Mm -hmm. расширение сосуда. Почему? Потому что сосудистая стеночка становится неэластичной, и mm -hmm. сосуд наполнен вот этой вот э, самим содержимым более активно, чем в норме. Я так понимаю, что мы сможем увидеть фотографии, да, до и после процедуры. И вы, прок... вот мы сейчас видим. Расскажите, пожалуйста, сколько uh -huh. это процедур, как длится процедура, это быстро. Нужна ли обезболивающая? Расскажите. Нет, обезболивание не производится. Производится просто охлаждение хладогеном. Это э, небольшой хладопакет для того, чтобы улучшить комфортное ощущение нашего пациента. И сразу же на момент проведения процедуры происходит, мы видим, вот прямо у нас на глазах, это волшебное такое действие, когда прямо на момент проведения процедуры сосуд исчезается. То есть происходит склеивание стеночек сосуда. Это после первой процедуры? После первой процедуры. Обычно, если запущенный процесс, то э, после первой процедуры уходит 50-70% всей сеточки сосудов. Это единоразовая процедура в 4 недели, да? Или все-таки мы возвращаемся каждые полгода? Мы, нет, мы можем вернуться через 2 месяца в том случае, если... Ну, очень сильно, то есть э, закончить те сосуды, которые остались, как коррекция. Да. Хорошо, когда мы избавились от этой сеточки, она больше не вернется к нам? Или все-таки мы проходим ну, эту процедуру если есть год? нагрузка, например, да. на нижние конечности, да, то есть вы активно занимаетесь спортом и при этом не делаете разгрузочных процедур. Если угу. там, например, в области крыльев носа это активная э, насморк, да, то есть постоянная травматизация где-то. Да, или вы часто ходите в сауну, которая тоже является это провоцирующим фактором. То есть, если есть провоцирующие факторы, вероятность того, что сосуды могут вернуться, все-таки существует. Но они вернутся все равно уже не в том количестве, Я не понимала. в той степени, которая есть. Спасибо вам большое. Я нагадаю, на наше запитание ответила терапевт антиэйдж Ольга Хусит. Пиклуйтеся про здоровье, а снеданок тревает. Будьте здоровы.